Лечится, как правило, храп не осложненный. Вот лазерные методики, которые у нас практикуются, это хирургический углекислый лазер СО2 и лазер фотона. Хирургический лазер, он используется тогда, когда есть гипертрофия, допустим, маленького язычка, и он слишком длинный, он слишком большой, мы его можем уменьшить, укоротить за счет вот этих вот воздействий. И на мягком небе делаются насечки небольшие, лазерные, точечные, которые потом образуют небольшие нежные рубчики и подтягивают мягкое небо. Лазер фотона немножко действует по другому принципу. Там воздействие, как скажем, неинвазивное, то есть никаких там ожогов не бывает. Он стимулирует выработку собственного коллагена в мягких тканях и как бы тоже эффект лифтинга своеобразного, но только вот на мягком небе подтягивается мягкое небо. Но я говорю еще, подчеркну еще раз, что это нужно все равно устанавливать индивидуально на осмотре.